Добрый день, слава Богу, Иисус Господь, и Он среди нас. Bonjour, gloire à Dieu, Jésus est Seigneur, il est parmi nous. И мы будем начинать наше собрание, давайте встанем все вместе. On va commencer notre service, levons-nous. Бог среди нас, аллилуйя! Dieu est parmi nous, alléluia. Слава Богу, Gloire à слава Dieu, Богу, gloire à слава Dieu, Богу. gloire à Dieu. И Бог верный, Et Dieu est fidèle, и Его милость среди нас, et sa miséricorde est avec nous. Его любовь среди нас. Son amour est avec nous, et parmi nous. Бог никогда не перестанет тебя любить, Dieu ne va jamais arrêter de t'aimer, потому что Он есть любовь. parce qu'il est l'amour. Но важно, чтобы мы всегда были правильно расположены к Нему, Mais c'est important que nous, on soit bien disposés par rapport à lui, для того, чтобы от Него получать, pour recevoir de sa part, для того, чтобы Ему угождать, pour pouvoir lui rendre service, de lui plaire. для того, чтобы на самом деле, знаете, Богу могло быть приятно говорить или же видеть нас. Pour que Dieu il soit bien lorsqu'il nous voit, lorsqu'il parle de nous. Amen. Amen. И мы будем благословлять сегодняшний день. Et on va bénir notre jour aujourd'hui. Будем благословлять сегодняшнее собрание. On va bénir notre И мы jour. также благословим тех, которые онлайн будут с нами на это собрание. Et bénir ceux qui sont online, qui vont être parmi nous. Я хочу сказать следующее. Et je dis ce qui suit. Будьте готовы к принятию Слова Божьего. Soyez prêts de recevoir la parole de Dieu. Будьте готовы, чтобы Богу воздать хвалу и славу. Soyez prêts de donner les louanges à Dieu et la gloire à Dieu. Потому что Он достоин этого. Parce qu'il est Digne. digne, il est digne. Бог от нас ничего не требует. Dieu ne veut rien de nous. Но Библия говорит нам, что Бог обитает среди славословия. Mais dans la Bible, il déclare que Dieu, il est parmi la louange. Поэтому и ты, и я, когда мы славим Бога, мы как бы утверждаем, что да, Господь, Ты здесь, среди нас. C'est pour ça quand toi et moi, nous, on louons Dieu, ça prouve que Dieu, ça dit que Dieu est parmi nous. Да, мы этим говорим, Господь, так как мы славим Тебя, мы знаем, что Ты обитаешь среди славословия, значит, Ты уже здесь среди нас. Maintenant, puisqu'on te loue, on sait que tu es parmi nous, tu es parmi les louanges. Amen. Amen. Поэтому давайте простем руки, просто будем молиться. C'est pour ça qu'on va lever nos mains, on va prier. Аллилуйя, Господь Бог. Благодарим Тебя, Господь Иисус. Славим имя Твое святое. Превозносим Тебя, Господь Бог. Благословляем этот прекрасный день. Благословляем этот новый день, Божий, который Ты сотворил для Своей славы прежде всего. Спасибо, что Ты благословил нас тем, что Ты поместил нас в этот день. Тем, что Ты поместил каждого, Божий, в этот день. Мы говорим спасибо Тебе. Драгоценный Бог. Драгоценный Бог. Слава, слава, слава всегда будет Тебе. Величие, честь и могущество Твоему имени. О, Господи Боже, мы благословляем друг друга сегодня. Мы благословляем, Боже, нашу поместную церковь. Мы благословляем, Боже, каждого брата, каждую сестру, Боже, который онлайн. Боже, мы благословляем, Боже, все поместные церкви в нашем городе. Мы благословляем, Боже, каждого верующего человека. Мы благословляем, Боже, всех неверующих. И мы просим, Господь, чтобы Твоя милость открылась им. Для того, чтобы, Боже, им осознать и принять, Боже, Твою спасительную жертву. Спасибо Тебе, Господь. Возвеличиваем Тебя. Благословляем это собрание. Благословим имя Твое и говорим спасибо Тебе. Господь, благослови нас. Благослови эту страну. Благослови Квебек. Благослови, Боже, Канаду. Боже, пусть имя Твое утверждается. Пусть Твое царство утверждается. Пусть Твое царство распространяется. Пусть Твое царство, Господь Боже, возвеличивается внутри каждого из нас. Спасибо Тебе. Благодарим Тебя, Иисус. Благодарим Тебя, Спаситель. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О, мы благодарим Тебя, Иисус. Спасибо Тебе, Господь. Вся слава и честь да будет Тебе. Во имя Иисуса Христа из Назарета. Аминь. И мы будем славить нашего Господа. Аллилуйя.
и силу царства Твоего провозглашаю я. Мой Спаситель жив, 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 мой Спаситель жив. Господь, спасибо Тебе большое за Твое присутствие среди нас. Мы знаем, что Ты жив. Ты умер ради нас, но на третий день Ты воскрес. Ты понес все наши грехи, все наши болезни, и мы искуплены Твоей великой ценой. Мы дети Царя. I cast my mind to Calvary, where Jesus bled
return in robes of white. The blazing sun shall pierce the night, and I will rise among the saints. My distress peace, oh Jesus, peace of grace. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing Your praise, O Lord, our God. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing Your praise, O Lord, our Let the music fade and all is stripped away. I will simply call, longing just to bring something worth so, and I will bless Your heart. I'll bring You more than a song, for a song in itself is not what You have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about You. It's all about You, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. When it's all about You, it's all about You, Jesus. King of endless worth, no one could express how much You deserve. Though I'm weak and poor, and all I have is Yours, every single breath. I'll bring You more than a song, for a song in itself is not what You have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, when it's all about
Благодарим Тебя, Иисус. Благодарим Тебя, Иисус. Благодарим, благодарим, благодарим Тебя, Иисус. Аллилуйя, Господь. Спасибо Тебе, Господь Иисус. Возвеличиваем Тебя, Иисус. Возвеличиваем Тебя, Царь-царей. Да, Господь. Да, Господь Иисус. Да, Господь Иисус. Только в Тебе, Иисус. Только в Тебе, Иисус. О, Иисус. Благодарим. Благодарим. О, Иисус. Да, Господь. Да, Господь Иисус. Аллилуйя. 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 Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя. Аллилуйя, Иисус. О, благодарим Тебя, благодарим. Да, Господь Иисус. Все для Тебя, Господь Иисус. Тобою дышу, Иисус. Благодарим, Господь, за этот день, за это собрание, за Твое присутствие, Господь Бог. Спасибо Тебе, что мы имеем, Господь, Твою благодать. Да, Господь Бог, этой благодатью Божьей мы живем, этой благодатью Божьей мы дышим, этой благодатью Божьей мы побеждаем, этой благодатью Божьей мы прорываемся, этой благодатью Божьей мы благословим в каждой сфере нашей жизни, этой благодатью Божьей мы придем, попадем на небеса. Благодарим Тебя, Господь Иисус. Прославляем Тебя и поклоняемся имени Твоему. Аллилуйя. Аллилуйя. Амин. Амин, амин, амин. Дайте Богу большую славу. Аллилуйя. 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 О, аллилуйя Тебе, Иисус. Амин. Слава Богу, прославление. Большое вам спасибо. Пусть Бог вас благословляет. Слава Богу за вас. Пусть Бог вас благословит и хранит. Амин. Иисус на троне. Аллилуйя. Итак, пожалуйста, присаживайтесь. И я приглашаю того, кто сегодня будет нам служить. Это наш брат Adam. Adam, please, tu peux avancer, tu peux venir s'il te plaît. Que Dieu te bénisse, mon frère. Сегодня будет нам служить наш брат Адам. Et на самом деле я рад. Et toi, je suis très content que c'est le frère, notre frère Adam qui va nous servir aujourd'hui. Je suis très content pour ça. Et que Dieu nous bénisse. Et que Dieu le bénisse. Amen. S'il vous plaît. Peuple de Dieu, bonjour. Добрый день, народ Божий. La Bible dit qu'il est agréable que les frères soient ensemble. Библия говорит, что очень приятно, чтобы братья были вместе. Et c'est là que l'Éternel répand sa bénédiction. Именно там Господь распространяет свое благословение. Nous allons prier pour la parole de Dieu. Мы будем молиться перед этим словом. Seigneur notre Dieu, Господь Бог, nous voici devant toi. вот мы предстоим перед Тобой. Nous sommes venus, Seigneur, écouter ta parole. Мы пришли услышать Твое слово. Nous te prions, Seigneur notre Dieu, Мы молимся Тебе, наш Бог, d'exercer nos oreilles чтобы Ты помог нашим ушам, afin que nous puissions écouter comme les disciples. чтобы мы могли услышать так, как ученики.
Je prie, Seigneur, pour tout et chacun qui est venu en ces lieux, Seigneur. Я молюсь, Господь, за каждого, кто пришел на это место. S'il est malade, qu'il soit guéri à ce moment même au nom de Jésus. Если он болен, пусть примет исцеление прямо сейчас во имя Иисуса. Je prie pour tous ceux qui ont des fardeaux, tous ceux qui ont des difficultés, tous ceux qui ont des problèmes, Seigneur. Я молюсь за всех, которые имеют какие-то тяжести, сложности, какие-то трудности, какие-то проблемы. Je prie pour que tu puisses leur donner solution au nom de Jésus. Я молюсь, чтобы ты дал им восполнение нужд во имя Иисуса. Que suis-je devant toi, Seigneur? Кто я перед тобой, Господь? Je me laisse entre tes mains. Я предоставляю себе тебе, Que tu puisses parler à ton peuple. чтобы ты мог говорить своему народу, Que je ne sois qu'un vase, Seigneur, чтобы я мог быть просто сосуд, mais que toi seul, tu sois le contenu du vase. но чтобы ты был им содержанием, именно был ты, Господь. Au travers moi, Seigneur, ton peuple soit édifié. Чтобы через меня твой народ, он был благословлен. Au travers moi, Seigneur, que ton peuple soit nourri, enseigné. Чтобы через меня, Господь, твой народ, он был научен, он был накормлен. Nous recommandons le temps de la prédication entre tes mains sous le contrôle du И Saint-Esprit. я все это время собрания мы отдаем в твои руки через руководство Святого Духа. Dans le nom de Jésus, Во имя Иисуса Христа nous avons prié. мы молились. Amen. Аминь. Combien sont dans la joie aujourd'hui? Сколько из вас радостны сегодня? Ce matin, В это утро. je vois vos mains si vous êtes dans la Видеть ваши joie. руки. Amen. Аминь. Ce matin, nous allons parler du parabole des talents. Сегодня будем говорить по поводу притчи о талантах. Le texte se trouve dans Matthieu chapitre 25. Основное место Писания находится в Евангелии от Матфея, 25 главу. Matthieu chapitre 25, on va commencer à partir du verset 14. И мы начнем с 14 стиха. Матфея 25, 14. On va aller jusqu'au verset 30. Мы пойдем до 30. Bon, je vais lire la parole de Dieu. Я буду читать Слово Божие. Il en sera comme d'un homme qui, partant pour un voyage, appela ses serviteurs et leur remit ses biens. Ибо он поступит как человек, который отправляясь в чужую страну, призвал рабов своих и поручил им имение свое. Ici, nous voyons Jésus en train de donner une parabole. Здесь мы видим, что Иисус говорит притчу. Nous savons que quand Jésus parle, Мы знаем, что когда Иисус говорит, il y a tout un enseignement spirituel derrière. всегда есть какое-то духовное учение за этим. On parle d'un homme qui va partir en voyage. Здесь говорится о человеке, который отправляется в путешествие. Mais avant de partir en voyage, il appelle ses serviteurs. Но прежде нежели уехать, он зовет своих слуг, как здесь написано, рабов, ну или слуг. Il les remit ses biens. Он отдал им имение, именно свое имение. Est-ce qu'on se comprend jusque-là? Мы понимаем друг Vous друга? me suivez très bien? Вы следите за мной. Le maître remit ses biens à ses serviteurs. Господин отдает свое имение своим слугам. Il donna 5 talents à l'un, И одному дал 5 талантов, 2 à l'autre, другому 2, et à un troisième 1, иному 1. à chacun selon sa capacité, et il partit. Каждому по его силе, и тотчас отправился. Donc, le maître, il distribue ses biens, Значит, господин именно раздает свое имение, qui sont des talents. которые являются талантами. Et il distribue pas à n'importe qui. И он отдает не просто любому попавшему, Il donne à ses serviteurs. он дает своим слугам. Те, Est-ce que которые vous его comprenez vous voyez la раба. nuance? Вы понимаете нюанс, который здесь Le есть? maître prend ses biens, Господин берет свое имение, il confie à ses serviteurs. он доверяет свое имение своим слугам. La Bible dit que vous avez été rachetés, Библия говорит, что вы искуплены pas par des choses périssables, не вещами, которые как ni par которые- l'or, не золотом, ni par l'argent, не серебром, mais vous avez été rachetés но вы искуплены par le sang précieux de Christ. драгоценной крови Христа. Vous ne vous appartenez pas vous-même, Поэтому вы себе не принадлежите, mais vous appartenez maintenant но вы теперь принадлежите à celui qui vous a racheté. тому, кто вас
iskupil. Est-ce qu'on se comprend? Oui, durugo panimaem. Donc, les maîtres donna Значит, господин отдал des talents таланты à ses serviteurs. своим слугам. Première chose ici, Первое, хочу отметить, qu'on remarque, то, что мы отмечаем, c'est pas la même chose qu'il donne à tout le monde. он не раздает всем одинаково. Il donne à un 5, Он дает одному 5, à l'autre 2, второму et à un 2, troisième, un talent. и третьему 1 талант. La Bible dit qu'il donne selon la capacité de chacun. И Библия говорит, что он дает каждому по его силе. Selon la capacité de chacun. Каждому по его силе. Si tu ne peux pas utiliser 5 talents, Если тебе невозможно доверить 5 талантов, il ne te donnera pas 5 talents. он тебе не даст 5 талантов. Si tu n'es pas capable de fructifier 2 talents, Если ты не сможешь приумножить 2 таланта, il ne te donnera pas 2 talents. он не даст тебе 2 таланта. Et si tu es capable seulement d'utiliser un talent, Но если ты можешь только 1 талант il va te использовать, donner un seul talent. он даст тебе C'est 1 le талант. maître qui décide Хозяин именно он решает, comment seront répartis les talents. как будут распределены таланты. Il connaît la force de tout et chacun. Он знает силы каждого. Il connaît la capacité de tout et chacun. Он знает возможность каждого. C'est lui, dans son bon vouloir, Это он в своем собственном qui хотении distribue les talents. раздает таланты. Est-ce que vous me suivez? Вы следите за мной? Qu'est-ce que cela veut dire, mes Что chers это bien-aimés? означает, возлюбленные? Ne vous comparez pas les uns aux autres. Не нужно себя сравнивать один с другим. Ne vous comparez pas les uns aux autres. Не нужно себя сравнивать с кем-то. Vous savez, Вы знаете, un recruteur, тот, который принимает на работу, lorsqu'il veut embaucher, когда он хочет принять на работу, il va faire des analyses. он делает определенный анализ. Il va prendre des CV, Он берет ваши CV, ваши резюме, il va commencer à comparer. он начинает как бы сравнивать. Il va regarder le premier CV, Он посмотрит на первое резюме, il va voir études faites, он посмотрит, где он учился, il coche, он отмечает, expérience du travail, он говорит, его il coche, эксперимент, как он же работает, он il compare avec отмечает, un autre, он проверяет, он il сравнивает с fait des другим. comparaisons. Он делает сравнение. Celui qui a le plus de marques, И у кого больше как бы такие отмечены, c'est celui qui va avoir la job. именно тому он даст эту работу. Mais ici, Но здесь Jésus ne compare pas les serviteurs d'après ce qu'ils sont. Иисус не сравнивает каждого, исходя из того, кем они Il являются. va donner la job à tout le monde. Он дает работу всем. Est-ce que vous comprenez que le Vous talent, понимаете? c'est une job? Вы понимаете, что талант, о котором здесь говорится, это работа. Jésus ne regarde pas ton CV, Иисус не смотрит на твой il ne резюме, regarde pas ta capacité он не смотрит на твои ou способности, tes études faites, или на твои, как на твое mais il образование. va te donner du travail. Но он даст тебе работу. Selon ta force, selon tes capacités, Jésus te donne du travail. Он даст тебе, исходя из того, насколько ты сможешь понести. Parce que le talent, c'est un travail. Потому что талант – это работа. Amen. Аминь. On va continuer. Мы продолжим. Aussitôt, celui qui avait reçu les 5 talents s'en alla et les fit valoir et il gagna 5 autres talents. Стих 16. Получивший 5 талантов пошел, употребил их в дело и приобрел другие 5 талантов. De même que celui qui avait reçu les 2 talents en gagna 2 autres. Точно так же и получивший 2 таланта приобрел другие 2. Amen. Аминь. Jésus donne des talents à ses serviteurs. Иисус раздает таланты своим слугам. Il leur demande de les faire valoir. Он просит, чтобы они их приумножили. Parce que Jésus s'en va, Потому что Иисус, il уходит, reviendra он вернется, et ses serviteurs vont rendre des comptes.
И его слуги дадут отчет. Vous me suivez très bien, vous me suivez Вы très bien. следите за мной? Donc chacun a reçu un talent И каждый что-то получил. et chacun rendra compte de ce talent. И каждый отдаст отчет, отчитается за то, что получил. Qu'auras-tu fait de tes talents après les avoir reçus? Что ты сделал с твоими талантами после того, как ты их получил? Qu'auras-tu fait de tes talents après les avoir reçus? Что ты сделал со своими талантами после того, как ты их получил? C'est la question qu'on peut se poser ce matin. Это вопрос, который мы должны себе задавать. Longtemps après, le maître de ses serviteurs revint et leur fit rendre des comptes. По долгом времени приходит господин рабов тех и требует у них отчет. Celui qui avait reçu les 5 talents s'approcha, en emporta 5 autres talents, et il dit au Seigneur, tu m'as remis 5 talents, voici j'en ai gagné 5 autres. И подошел, получивший 5 талантов, принес другие 5 талантов и говорит: господин, 5 талантов ты дал мне, вот другие 5 талантов я приобрел на них. Son maître lui dit, Господин его сказал ему: c'est bien, хорошо, bon et fidèle serviteur. добрый и верный раб. Tu as été fidèle en peu de choses. В малом ты был верен, Je te confierai beaucoup, entre dans la joie de ton maître. над многим тебе поставлю. Войди в радость господина твоего. Ici, le maître félicite Здесь мы видим, что хозяин, он благодарит. le serviteur qui a fait valoir son talent. Он благодарит, и он поздравляет того слуга, который смог привести прибыль. Il dit, bon serviteur, tu as été fidèle. Он говорит: добрый и верный раб. Et il lui donne plus de talent qu'il avait auparavant. И он дает ему еще больше талантов, чем то, что он имел до этого. Celui qui en avait 5 Тот, который имел 5, va recevoir 5 autres. он получит 5 дополнительных. Et celui qui en avait 2, Тот, который имел 2, il va recevoir 2 de plus. он получит 2 дополнительных. Parce qu'il a mis en valeur Потому что он смог приумножить les talents qu'il a reçus таланты, которые он получил de la part de Dieu. от Господа, от Бога. Amen. Аминь. Nous savons que chacun de nous Мы знаем, что каждый из нас a reçu un talent de Dieu. получил какой-то талант от Бога. Il y en a qui ont reçu le talent de prêcher, Кто-то получил именно талант проповедовать, le talent de gouverner. талант, кто-то другой, Il y en a талант qui ont управлять. reçu des talents de jouer des instruments de musique. Кто-то хорошо играет на музыкальных инструментах. Il y a reçu une belle voix. У кого-то очень хороший голос. Il y en a qui ont reçu les dons d'intercession, par exemple. У кого-то именно как бы дар, именно ходатайствовать. Il y en a qui ont reçu diverses grâces de Dieu. И другие получили многоразличные Mais благодати ce que Божьи. Dieu nous demande, Но то, что ce Бог matin, просит от нас в это утро, c'est de les faire valoir. это привести в действие, употребить. Faire valoir ton talent. Употребить свой талант. Vous savez, mes bien-aimés, Вы знаете, драгоценные, je vais vous dire une histoire vraie. я вам расскажу правдивую историю. Il y avait un pasteur Был один пастор, qui prêchait dans son église который проповедовал в своей церкви. avec beaucoup d'onction. Очень помазан. Dieu l'utilisait très puissamment. Бог его очень могущественно использовал, употреблял. À travers son ministère, il y avait des guérisons, miracles, il y avait des gens qui se convertissaient, les gens venaient à Christ, donc il était vraiment utilisé très puissamment. Через его служение люди получали исцеление, люди спасались, многие приходили к Христу. На самом деле Бог его могущественно использовал. Mais un jour, ce pasteur a eu un songe. Однажды у этого пастора был сон. Il s'est vu dans le ciel avec une petite couronne. Он себя увидел на небесах с маленьким венцом. Toute son église était dans le ciel. Вся его церковь была на небесах.
Mais lui, il avait une petite couronne pendant que d'autres chrétiens avaient de très grosses couronnes. On увидит, что он, у него был такой маленький венец, в то время, когда другие верующие имели такие большие. Il a même reconnu un frère qui s'assied au fond de l'église, au fond. Et il a vu avec une très grosse couronne. Во время этого сна он даже смог узнать одного брата из его церкви, который сейчас сидел в конце. И у этого брата был такой большой венец. Et ce pasteur a commencé à interroger Dieu. И этот пастор начал спрашивать у Бога. Pourquoi moi j'ai une petite couronne? Почему у меня вот такой маленький венец? Alors que tu m'as utilisé très puissamment. Потому как маленький венец, почему у меня такой маленький Comment венец? ça Я так se fait que сильно moi j'ai использовал. une petite couronne? Почему у меня такой маленький Ça ne венец? peut pas se faire. Так быть не может. Et qu'est-ce que Dieu lui a dit? Смотрите, что же Il a Бог dit- ответил? Est-ce que tu vois ce frère-là qui a une grosse couronne? Ты видишь того брата, у которого такой большой венец? Si tu prêches de la façon dont tu prêches aujourd'hui, Если ты так сильно и помазанно проповедуешь, как ты обычно проповедуешь, c'est à cause de lui. это из-за него. Parce que ses frères Потому что этот брат, se lèvent tout le jour, le matin, он каждый день встает утром, pour prier pour ton ministère. и он ходатайствует, он молится за твое служение. Sans lui, Без него, tu ne ferais pas ce que tu fais aujourd'hui. без него ты бы не делал то, что ты делал сейчас, то, что ты делал. C'est pour vous dire que ne négligez pas vos talents. Это чтобы говорить нам, что мы не должны пренебрегать нашими талантами. Quel que soit petit que vous le voyez, Даже если вы себя видите маленькими, quel que soit petit que vous le croyez, даже если вы себя видите, или же вы себя как бы обнаруживаете как бы ça незначительными, peut avoir un impact majeur dans l'église. но ваш талант может иметь сильное влияние на церковь. Ça peut avoir un impact majeur dans l'église. Это может иметь сильное влияние на церковь. Même se lever tous les jours à 4h, 5h du matin, juste 30 minutes de prière pour votre pasteur, pour ceux qui dirigent l'église, ça peut avoir un impact majeur dans la vie d'une église. Даже вставать в 4 утра, в 5 утра, в 6, даже молиться полчаса за пастора церкви, за тех, которые ведут, за служителей церкви, это может иметь сильное влияние на церковь. Amen. Аминь. Celui qui n'avait reçu qu'un talent s'approcha ensuite et il dit, Seigneur, je savais que tu es un homme dur, qui moissonne où tu n'as pas sémé et qui amasse où tu n'as pas vanné. J'ai eu peur, je suis allé cacher ton talent dans la terre. Voici, prends ce qui est à toi. Son maître lui répondit, serviteur méchant et paresseux, tu savais que je moissonne où je n'ai pas sémé et que j'amasse où je n'ai pas vanné. Il te fallait donc remettre mon argent au banquier, et à mon retour, j'aurais retiré ce qui est à moi avec intérêt. Ôtez donc lui ce talent et donnez-le à celui qui a les 10 talents. Car on donnera à celui qui a, et il sera dans l'abondance, mais à celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il a. Et les serviteurs inutiles, jetez-les dans les ténèbres du dehors où il y aura des pleurs et des grincements des dents. Итак, с 24 стиха я читаю. Подошел и получивший один талант и сказал: Господин, я знал тебя, что ты человек жестокий, жнешь, где не сеял, и собираешь, где не рассыпал. И, убоявшись, пошел и скрыл талант твой в земле. Вот тебе твое. Господин же его сказал ему в ответ: лукавый раб и ленивый, ты знал, что я жну, где не сеял, и собираю, где не рассыпал. Поэтому надлежало тебе отдать серебро мое торгующим. И я пришел, получил бы мое с прибыли. Итак, возьмите у него талант и дайте имеющему 10 талантов. Ибо всякому имеющему дастся и приумножится, а у не имеющего отнимется и то, что имеет. От негодного раба выбросите во тьму внешнюю. Там будет плач и скрежет зубов. Amen. Amen.
Quand le Seigneur m'a appelé dans les années 90, Когда Бог призвал меня в 90-е годы, j'ai compris qu'il m'appelait aussi pour le servir dans la prédication. я знал, что Он также меня призвал, чтобы служить в проповеди Евангелия. Mais à ce moment-là, je ne savais rien de la Bible. Но в то время я ничего не знал о Библии. Je ne comprenais pas du tout, en tout cas. Je ne connaissais pas beaucoup de choses sur la Bible. Я мало что знал по поводу Библии. Mais en moi, il y avait un zèle Но внутри меня была такая как бы жажда de servir l'Éternel. служить Богу. Et je prêchais qu'un seul verset. И я проповедовал всегда один стих. Vous savez, dans ce temps-là, Знаете, в то время tout prédicateur qui commençait son ministère, каждый служитель, который начинал il y свое avait служение, un verset principal, Jean 3,16. Je ne sais pas si vous connaissez Jean 3,16. всегда будет такой основной стих. Это Иоанна 3,16. Jean 3,16. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné. On commence tous par là. Мы все оттуда начинаем. Типа так возьмем мы, все отдать своего сына. C'était le seul verset que la plupart des prédicateurs connaissaient. Это в основном тот стих, который основные Parce qu'on проповедники ne знали. connaissait pas grand-chose. Потому что мы не так много знали. Des fois, quand on te dit, tu vas prêcher à l'église, Иногда, когда говорили тебе, что ты будешь ou- проповедовать в non, même церкви, pas encore à l'église, mais dans une petite cellule de prière, иногда, когда говорили тебе, что ты будешь не в церкви, но какую-то домашнюю группу, là, quand on me dit ça, en tout cas, je commence à и trembler. когда говорили об этом, я уже начинал просто дрожать. Je commence à trembler. Я дрожал. Qu'est-ce que je vais parler? О чем я буду говорить? Qu'est-ce que je vais dire aux gens? Что я людям расскажу? Il se peut que tu sois dans cette situation-là. Может быть, ты в такой ситуации. Qu'est-ce que tu vas dire aux gens? Что ты людям De расскажешь? quoi tu vas parler? О чем ты будешь говорить? Mais sachez une chose, Но знаете одно. celui qui t'a donné ce talent, Тот, который тебе дал этот талант, si tu te confies en lui, если ты доверяешься si tu ему, te laisses entièrement en lui, если ты позволишь ему вести тебя, il peut te rendre capable. он сделает так, что тебе будет возможно это делать. Amen. Аминь. C'est lui qui peut te rendre capable de faire l'œuvre de Dieu. Именно он даст тебе способность, он сделает так, что ты сможешь выполнить волю Божью. Il connaît tes capacités. Он знает твои Il возможности. connaît ce que tu es. Он знает, кто ты. Il connaît ce que tu peux endurer. Он знает, насколько ты можешь, что ты можешь понести. Amen. Аминь. Une chose aussi, Еще одну вещь. soyez vous-même. Будьте самим собой. Ne cherchez pas à paraître comme les autres. Не пытайтесь казаться как другие. Si Dieu vous a donné une veste, Если Бог вам дал пиджак, n'enviez pas le veste de votre prochain, не de ton confrère. завидуйте пиджак другого человека. Contentez-vous de votre veste et soyez à l'aise avec votre veste. Удовлетворяйте себе тем, что у вас есть. Пусть ваш пиджак будет вам в радости. Vous savez, quand je commençais la prédication, on m'avait donné une petite cellule à diriger. Знаете, когда я начал служение и проповедовать, мне дали маленькую домашнюю группу. Mais je ne me sentais pas à l'aise avec cette charge. Но я себя не чувствовал удобно с этой нагрузкой. Parce que je pensais que je n'avais pas les dons de gouverner. Потому что я думал, что я не смогу управлять, я не смогу вести эту группу. Je sais que moi, les dons que Dieu m'avait dit, c'est juste d'enseigner. C'est ce que je ressentais en moi. Вот. Я знал, что то, что мне Бог положил во мне, это учить, это то, что я знал. Mais quand un pasteur arrivait dans notre ville, Но когда один пастор к нам приехал в наш город, j'allais vers ce pasteur-là. я всегда шел к Je lui этому dis, non, пастору. pasteur, tu viens, il y a une église ici, c'est toi qui vas diriger. Moi, je vais être sous tes pieds. Когда какой-то пастор приезжал, я говорю, пастор, тут есть церковь, пожалуйста, ты давай будешь пастором этой церкви, я буду там где-то помогать тебе. Parce que je n'ai pas reçu cette grâce-là de diriger une église. Потому что я не получил эту благодать вести церковь. Donc, respectez vos limites. Значит, уважайте свои пределы, знайте, докуда вы можете пойти в своем призвании. Dieu ne nous utilise pas tous de la même façon. Бог не использует, то есть не употребляет нас одинаково все. Est-ce que vous me suivez? Вы следите за мной? Dieu nous utilise
pas de la même façon tout le monde. Bog всех не одинаково используют или употребляет. Mais chacun de nous a reçu quelque chose. Но каждый из нас получил от него что-то. Peu importe le nombre de talents que tu as reçus, Независимо количества талантов, которые ты получил. mais au moins tu as reçu un talent, tu as reçu une job. Но независимо от того, что ты получил, но знай, по крайней мере, ты что-то получил. Et pour qu'on puisse voir les fruits de cette job, Для того, чтобы увидели результат этой работы, ça prend un travail. нужно что-то делать. Ça prend la consécration. Нужно посвятить себе этому. C'est donner avec passion Это дать с полной отдачей pour l'œuvre de Dieu. в служении Богу. Peu importe le talent. Независимо какой дар. Je vais vous donner l'exemple de Gédéon. Я вам дам пример Гедеона. Si vous lisez, je crois, dans Juge 6, 14, Если вы прочитаете книги Судей, 6 главу, Dieu lui dit, Бог сказал ему, va avec la force que tu as. иди с той силой, которая у тебя есть, Et délivre Israël de la main des Madianites. и освободи Израиля от руки мадианитян. Parce que Gédéon, Потому что Гедеон, en tant qu'humain, как по-человечески, a perdu la foi. он потерял веру. Il commençait à se lamenter. Он начал просто жаловаться. Oh, je suis le plus pauvre de la maison d'Israël, de ma maison. Это мы самые бедные из всех колен Il voulait Израиля. s'esquiver Он хотел каким-то образом уклониться от того, что Бог просил de его. la tâche que Dieu lui a donnée. Он хотел уклониться от задания, которое Бог поручал ему делать. C'est bien qu'on soit humble quelquefois. Знаете, это, конечно, хорошо, чтобы мы были смиренными иногда перед Богом. Mais Dieu lui dit, Но Бог говорит ему, va avec la force que tu as et délivre Israël. но Бог говорит ему, иди с той силой, которая у тебя есть, и освободи Израиль. Donc c'est Dieu qui nous donne la force. Значит, это Бог дает силу. Dans les talents que Dieu t'a donné, В том даре или таланте, который Бог дал тебе, c'est Dieu qui va donner la capacité именно Бог даст силу, de le faire valoir. чтобы ты мог этот талант использовать. Que ce soit petit, Пусть это будет que маленькое, les gens voient petit, даже если люди видят это как маленькое, mais Dieu sait que но Бог ce знает, qu'il t'a donné, что то, что Он дал c'est ce тебе, que tu as besoin. это то, в чем ты Et нуждаешься. c'est lui qui va le faire valoir. Именно Он поможет тебе это употребить, пусть в действии. Va avec la force que tu as. Иди с той силой, которая у тебя есть. Va avec les dons que tu as reçus de Dieu. Иди с тем даром, который Peu ты получил importe от ce que Бога. les gens disent. Независимо от того, что люди говорят. Va avec ces petits dons que les gens disent. Va avec ça et combat pour le Seigneur. Иди с тем маленьким, как люди говорят, даре. Иди и сражайся с этим даром вместе. Parce que dans l'église de Dieu, mes chers sœurs et frères, Потому что в Церкви Божьей, дорогие сестры и братья, il n'y a pas de spectateurs. нету наблюдателей, нету зрителей. Dans l'église, tout le monde est acteur. В Церкви каждый делатель. Les dons que vous avez reçus, Дары или таланты, les которые вы dons que получили, Dieu a déversés en vous par le Saint-Esprit, дары, которые Бог Духом Святым просто ces вложил в вас, dons-là doivent servir pour l'utilité commune. эти дары должны использовать для общего блага. Personne ne peut dire que ce que moi j'ai reçu, c'est pour moi-même. Никто не может говорить, что дар, который я получил, это только для меня. Dieu ne donne jamais un don pour soi-même. Бог никогда не дает дар для себя самого. Dieu donne un don pour l'édification de son Église. Бог дает дары для созидания своей церкви. Dieu condamne la paresse. Бог осуждает, Бог против лени. Vous voyez l'exemple de ce serviteur qui a caché son talent, son don. Вы видите пример этого слуга или раба, который спрятал свой талант, Et au moment de rendre des comptes, и во время, когда нужно дать отчет, il a été blâmé. его, так скажем, поругали. Utilisez vos dons au service de Dieu.
Pajol sa upati blete soyi dari sujeni bogo. Nous allons regarder une petite vidéo. Oui, parce qu'on dit que ça On va le mettre en français d'abord et puis ça va être en russe. On va écouter le témoignage de Nick Vujicic, j'ai du mal à prononcer son nom. On va suivre en français, puis après ça va être... On va suivre la même vidéo. Je suis né à Melbourne, en Australie, en 1982. Et mes parents n'imaginaient absolument pas que je viendrais au monde sans bras ni jambes. Je suis la seule personne sans bras ni jambes que j'ai jamais vue. J'ai cru en Jésus-Christ après avoir lutté pendant 7 ans et demandé à Dieu, pourquoi est-ce que je suis né comme ça? Il m'a répondu très clairement par un texte dans l'évangile de Jean au chapitre 9. Alors j'ai donné ma vie à Jésus à l'âge de 15 ans, après avoir lu ce passage où il croise la route d'un aveugle. Et attendez une seconde, c'est vraiment intéressant. Personne ne savait pourquoi il était né comme ça. Je me suis dit, parfait, c'est tout moi. Donc j'ai lu dans l'évangile de Jean, au chapitre 9 et au verset 3, où Jésus dit que c'est arrivé afin que les œuvres de Dieu soient révélées en lui. Je me suis dit, waouh, Dieu, si tu avais un plan pour l'homme aveugle, tu en as aussi un pour moi. C'était le début de ma relation personnelle avec Jésus. Des groupes de jeunes, des églises ont commencé à me solliciter. Partout, des portes se sont ouvertes pour que je puisse donner mon témoignage. J'ai parlé devant 300 lycéens. Au bout de 3 minutes, la moitié des filles s'étaient mises à pleurer. L'une d'elles, au milieu de la salle, les larmes aux yeux, a levé la main et dit « Je suis vraiment désolée de vous interrompre, mais est-ce que je peux venir pour vous prendre dans mes bras ?» Devant tout le monde, elle s'est avancée et m'a prise dans ses bras. Elle a pleuré sur mon épaule et m'a murmuré à l'oreille. Jamais une personne ne m'a dit qu'elle m'aimait. On ne m'a jamais dit que j'étais merveilleuse comme je suis. Je n'arrivais pas à y croire. Cela a changé ma vie. À cet instant, j'ai compris que Dieu se servait de moi pour lui faire du bien. Ce n'était pas par mes paroles ou par ma force, mais c'était Dieu. Et mon cœur s'est enflammé de passion. C'était vraiment impressionnant de voir une personne transformée pour toujours. Ce jour-là, j'ai su que Dieu m'appelait à annoncer son évangile à travers le monde. Aujourd'hui, ne partez pas d'ici sans changer. Repartez d'ici sans chaîne. Vous ne savez tout simplement pas ce que Dieu peut faire avec des morceaux brisés de votre vie tant que vous ne le lui apportez pas. J'aimerais que vous sachiez que quand vous tombez à terre, la grâce de Dieu est là. Dieu veut étendre sa main et vous relever. Laissez-vous secourir. Durant les 7 premières années de mon ministère, Dieu m'a ouvert des portes qui m'ont conduit à parler 2000 fois dans 44 pays sur 6 continents. Des campus universitaires comptant 40 000 étudiants en Chine, en passant par l'Inde, où j'ai parlé à des victimes de l'esclavage sexuel, et à une foule de 110 000 personnes réunies dans la jungle. Puis l'Indonésie et l'Asie du Sud-Est, la Colombie et le Costa Rica, où j'ai pris la parole lors de conférences internationales et pu voir les dirigeants consacrer leur pays au Seigneur Jésus. La Corée, où j'ai abordé le thème de la dépression et du suicide devant un public de jeunes, jusqu'en Europe de l'Est et notamment en Serbie, en Slovénie et en Croatie. Et le message d'espérance a pu être aussi annoncé à travers tout le monde arabe. Ça, c'est Dieu. Et nous savons que nous n'en sommes qu'au début. Par la grâce de Dieu, nous avons vu de nos yeux un demi-million de personnes dire oui à Jésus et être mises en contact avec une église locale. Aussi fou que cela puisse paraître, avec notre association Life Without Limits,
Nous avons pour but de prêcher à chaque personne de la planète, 7 milliards de personnes. Nous croyons qu'il est possible d'atteindre ce but, car le Saint-Esprit est en train de réunir des personnes souhaitant s'engager et nous soutenir dans notre envoi pour accomplir cette mission. Я родился в Мельбурне, Австралия, в 1982, и мои родители не имели представления, что я появлюсь на свет без рук и ног. И я не видел еще одного такого же, без конечностей. Моя вера в Христа закрепилась только после 7 лет вопросов к Богу, почему я родился таким. Он ответил мне очень ясно через Иоанна, глава 9, и я отдал жизнь Иисусу в 15 после прочтения, как он встретился со слепым. И я такой, подождите минуточку, это интересно. И никто не знал, почему он был рожден таким, как я, идеально. Я прочитал дальше, и в 3 стихе 9 главы Иисус сказал, что он был слепым, чтобы слава Божья была проявлена через него. И я такой, воу, Бог, если у тебя был план для слепого, значит и для меня тоже есть. Это было начало моих личных взаимоотношений с Иисусом. Группы молодежи стали звать меня, церкви стали звать меня, возможности появлялись повсюду, чтобы поделиться моим свидетельством. Я говорил перед 300 второкурсников в публичном университете. После 3 минут половина девочек плакали. Одна девочка в центре стала рыдать. Она подняла свою руку и сказала, «Я очень извиняюсь, что перебиваю, но могу ли я подойти и обнять вас?» Перед всеми она подошла и обняла меня. Она плакала в мое плечо и прошептала мне в ухо, «Никто не говорил мне, что любит меня, никто не говорил, что я прекрасна такая, какая я есть». Я не мог поверить. Это поменяло мою жизнь. В тот момент я знал, что Бог помогает ей через меня. Это не из-за моей речи, не из-за моей силы, это был Бог. И мое сердце зажглось энтузиазмом. И это был невероятный день, когда я увидел, как одна душа изменилась навсегда. Тогда я понял, что призван быть мировым евангелистом. Не оставайтесь неизмененными сегодня, оставьте здесь оковы. Вы просто не знаете, что Бог может сделать с осколками вашего сердца, пока вы не отдадите Богу эти осколки. Я хочу, чтобы вы знали, когда вы падаете, Божья слава становится видимой, Его рука спускается и поднимает вас, дает силы, чтобы укрепиться. В первые 7 лет служения Бог открыл мне двери, чтобы говорить 2000 раз, в 44 странах, на 6 континентах, от университетов с 40 тысячами студентов в Китае, до Индии, где я говорил жертвами сексуального рабства, до толп джунглях Индии, где 110 тысяч людей, вниз по Индонезии, по всему юго-востоку Азии, чтобы говорить на национальных конгрессах, например, в Колумбии и в Коста-Рике, где национальные лидеры посвящали те страны Господу Иисусу Христу. В Корее, где я говорил со следующим поколением про депрессии и суициды. В Восточной Европе мы посетили Сербию, Словакию и Чехию, и двери на Средний Восток. Послание о надежде было пронесено через весь арабский мир. Это Бог. И мы знаем, что только начали. По славе Божьей мы встретили лицом к лицу 500 000 людей, сказавших «да» Иисусу и взятых в поместные церкви. Так же, как по-сумасшедшему это звучит, наша цель в Fly Without Limbs Ministry – проповедовать каждой одинокой душе на планете. 7 миллиардов людей. Мы верим, что эта цель достижима, так как Дух Святой собирает армию и строит поддержку, чтобы послать нас исполнить эту миссию. Но это все требует поддержки. И да, я прошу, молитесь за нас, молитесь за наших людей, за наших сотрудников, нашу команду. Но мы не могли бы сделать столько, сколько мы сделали, без финансовой поддержки.
кто активно посылает нас выполнять миссию, что перед нами. Мы молимся с верой, что Дух Святой может говорить тебе, стать нашей поддержкой и партнером в исполнении этой огромной миссии. Бог благ все время, и все время Бог благ. Моя история — это история освобождения. Помоги нам поделиться этим с остальным миром, чтобы другие люди были свободны по-настоящему. Amen. Nous venons d'entendre le témoignage de notre frère Nick Vujicic. Мы только что услышали, увидели свидетельство нашего брата Ника Вутича, Un chrétien христианин, à qui la vie n'a pas fait de cadeau. который жизнь не пощадил. Il est né sans bras, sans jambes. Он родился без рук и без ног. Mais voyez-vous comment son ministère est en train d'impacter les gens. Но видите ли, как его служение влияет на людей? Tout simplement parce qu'il travaille, Просто потому что он parce qu'il трудится. utilise son talent Потому что он использует то, что Бог вложил в него. au service du Seigneur. Он использует это во славу Господа, в служении Богу. Amen. Аминь. Nous allons terminer par un verset Мы будем завершать одним стихом. que nous allons lire dans Romains chapitre 12, verset 11. Мы прочтем послание к Римлянам, 12 главу, стих 11. La Bible dit ceci: Библия говорит: Ayez du zèle в усердии не ослабевайте, et non de la paresse. духом пламеняйте, Soyez fervents d'esprit, духом пламеняйте, servez le Seigneur. Господу служите. Здесь в этом стихе, est-ce que vous pouvez répéter en français le verset? Je vais... Oh, ok. Ayez du zèle Будьте дерзновенными, et non de la paresse. не будьте ленивыми, Soyez fervents d'esprit, духом пламеняйте, servez le Seigneur. Господу служите. Tout ce que ta main trouve à faire avec la force, fais-le. Все, что может делать рука твоя, делай. Sachant que vous recevrez du Seigneur l'héritage pour récompense. C'est quel verset? Lequel verset? 12, 11. 12, 11. Vous ne le trouvez pas? 12, 11. Non. Romains 12, 11. 12, 11. В усердии не ослабевайте, духом пламеняйте, Господу служите. Amen. Amen. Donc, servez le Seigneur Служите Богу, selon le talent qu'il vous a donné. исходя из того дара, который Он в вас вложил. Et le Seigneur vous récompensera. И Бог вознаградит вас. Dieu condamne la paresse. Бог против лени. Si Dieu peut utiliser un handicapé, Если Бог смог использовать нашего брата Ника Вутича в его состоянии, à combien plus forte raison, toi qui as toutes tes capacités, tu as toutes tes jambes, tes mains, и тем более ты, у которого и все руки, и ноги, как бы, казалось, как бы все есть, tu n'as pas de raison de ne pas servir Dieu. у тебя нет причин не служить Богу. Sinon, notre frère te jugera les derniers jours. Если ты будешь так поступать, именно не Бог, а наш брат, C'est pas он будет Jésus qui твоим. te jugera, mais c'est lui qui te jugera. Именно наш брат тебя будет, он станет твоим судьей. Est-ce que vous И comprenez? вы понимаете, что я хочу сказать? Que Dieu bénisse sa parole. Пусть Бог благословит свое слово. Et vous bénisse aussi. И также вас. Аминь. Amen. Слава Богу. Аллилуйя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Бог благ.
Et on snami. Dieu est bon et il est avec nous. Очень хорошее слово, c'est une très belle parole qu'on a reçue aujourd'hui. Et il y a Blagaslavlon. Je suis très béni. Et il y a ma bouche et je peux dire ceci. Je ne peux que répéter ce qu'il a dit. Il y a ma bouche partir de choses casal. Каждому Бог что-то дал. À chacun de nous, Bog a donné quelque chose. Внутри каждого Бог что-то вложил. À l'intérieur de chacun de nous, Bog a mis quelque chose. Et ce qui m'a aussi beaucoup plu, то, что мне еще сильно понравилось, это то, что брат говорит, что нам не нужно завидовать других. Nous ne sommes pas là à essayer d'envier les autres. Делай то, что тебе поручено. Fais ce qui t'a été recommandé de faire. Et quand le frère dit à la fin que Dieu ne va pas te juger, il dit que c'est notre frère qui va te juger. Он говорит, это наш брат будет тебя судить. В каком смысле? Потому что простым текстом тебе и мне нам должно быть, ну, простым словам на русском языке, стыдно. On doit être très très mal à l'aise. Voyons notre frère œuvrer dans ces conditions. Видя как наш брат в таком положении, в таком состоянии, он служит. Et nous qui avons, on dirait bien, tout ce qu'il faut, и мы, которые как бы казалось бы все имеем, и мы ничего не делаем, et nous on ne fait rien. Que Dieu nous bénisse. Пусть Бог благословляет нас. Пожалуйста, не сравнивай себя. Il ne faut pas se comparer aux autres, comme notre frère a bien su le dire. Même si tu as reçu 1, et celui qui a reçu 5, ne se compare pas. Ты получил 1, он получил 5. Не сравнивай себя с ним. Бог тебя будет оценивать. Dieu, il va te récompenser, исходя из того, что ты сделал, с тем, что получил, а не с тем, что ты не получил. Dieu va te récompenser au travers, tenant compte de ce que lui, il t'a donné, et non de ce qu'il ne t'a pas donné. Если он тебе не дал 5, он с тебя, он не будет за 5 не будет спрашивать. S'il ne t'a pas donné 5, il ne va pas te poser la question concernant 5. Si tu as donné 1, il ne va pas te demander de lui donner le compte rendu pour 2. Если он дал тебе 1, он тебе даст мне отчет за 2. Нет. Он вопрос тебе. Дай мне отчет за 1. Il va te donner, fais le compte rendu pour ce que tu as reçu. Mais par contre, s'il t'a remis 2, tu veux dar 2, ne dai ему отчет за 1. Ne lui fais pas le compte rendu pour 1. Fais-lui le compte rendu pour 2. Dai ему отчет за 2. Amen. Если он не дал тебе, он не спросит. Но если он дал тебе, он с того и спросит. S'il ne t'a pas donné un nombre, il ne va pas te demander par rapport à ça. Mais s'il t'a donné, il va te demander par rapport à ce qu'il t'a donné. Amen. C'est un très bon message, mes frères et sœurs. Это хорошее послание, братья и сестры. Я рад, что это послание идет как продолжение того, что было прошлое воскресенье. Je suis content que ce même message qui corrobore bien avec le message qu'on avait la semaine, le dimanche passé. Ça va dans la même direction. Et soit idiot, vous êtes là, on a parlé. Voilà pourquoi, si vous n'avez pas écouté le message passé,
Prošle sabrane, ja savjetujem vam i ti i pa slušat, da polnit. Si vous sabrane. Si vous avez écouté la réunion dimanche passé, je vous conseille de l'écouter parce que ça va, c'est des messages comme ça, ils vont ensemble, ils se complètent. Et on va se lever, Moufstanem, s'il vous plaît. Alléluia. On va adorer notre Dieu. Vous pas sabogu. Et veto vremia, quand vous pas sabogu, en ce temps, quand on va commencer à louer, parle avec Dieu. Gavariz bokam. Et skajemo. Gaspod ya gatov. Dis-lui, Seigneur, je suis prêt. Timosh Gavarit, tu peux dire, je ne sais pas c'est quoi mon talent. Timosh Gavarit, я не знаю, в чем мой талант. Ответ был на прошлое воскресенье. La réponse était la dimanche passé. Très simple. Когда ты видишь нужду, попытайся c'est нужду восполнить. Quand tu vois un besoin, essaie de remplir ce besoin. Parce que pas takim obrazom. Agissant de la sorte, tu arriveras à découvrir ce que Dieu avait mis en toi. Parce que notre frère nous a dit, il connaît son appel. Mais il avait commencé quelque part. On znal. Non, ça n'est pas Bible. Il a commencé avec un verset de la Bible. Jean 3,16. Nachni Gidieta commence quelque part. Il n'a pas commencé avec 20 versets. On n'a pas Sikam is Bible. On a adnim Sikom is Bible. Il a commencé avec un verset. Et quand tu es fidèle avec un verset, on a adnim Sikom. Et quand tu verras adnim Sikom, on a dit Yves Tarosik. Il va te donner le deuxième verset. Tu verras, il va encore donner le troisième verset. Tu es fidèle dans le troisième verset. Et de la manière, on grandit dans sa vocation. Takim obrazon, murastion, soyons prisvani. Docho sauvage, Sluji, ni boise. Serre et n'aie pas peur. Parce que, comme il a dit, et comme notre frère Martin l'avait dit la fois passée, quand je casais avec notre Martin avait tout ce qu'il approchera. Bon, le Dieu qui t'a mis en toi le talent, c'est lui qui va t'aider. Il te donne sa force pour fructifier. Bon, quand tu veux l'agir, tu veux talent, il va en d'estimer. Si nous, pour site. On fait le quoi? Mais qu'est-ce que je dois faire? Je te me dis là. Travailler. Commencer. Faire quelque chose. Rabotat. Natinat. Et dilat stota. Alléluia. Alléluia. Tout est centré sur toi, centré sur toi, Jésus. Oui, je renonce à tous mes faux semblants pour te centrer sur toi, centré sur toi, Jésus. Je reviens au cœur de la louange. Tout est centré
спасибо Тебе. Благодарим Тебя, что Ты здесь. Благодарим за это слово. Прославляем имя Твое. Благословляем нашего брата, Господь. Благословляем нашего брата, Божий Адама, Господь. Во имя Иисуса Христа. Господь Божий, благослови семью Адамс. Благослови его семью. Благослови его дом. Благослови его, Господь Бог, в его призвании. Утверждай его в том призвании, которое Ты позвал его. Господь Бог, веди его во имя Иисуса Христа. Господь, спасибо Тебе за каждого из нас. За то призвание, которое есть на каждом из нас. О, Господь, я знаю, что Ты случайно ничего не говоришь, Господь, если Ты даешь слово. Значит, нам нужно это слово. Значит, каждому из нас в этой церкви нам нужно подумать о своем призвании. Это означает, что каждому из нас нам нужно вернуться к своему призванию. Вернуться и делать для Бога, трудиться, служить Богу существенным образом. Не просто на словах, Господи Божий, но делать то, ради чего Ты позвал нас. О, Господь! Спасибо Тебе, Иисус! Аллилуйя! Аллилуйя, Иисус! Аллилуйя! Аллилуйя! Oh, merci Jésus! Merci Seigneur! Le Tout-Puissant, le Dieu des armées! Oh, le Dieu qui m'a sauvé! Le Dieu qui m'a oint! Le Dieu qui a parlé, qui a déclaré et toutes choses sont faites! Le Dieu qui a parlé! Le Dieu qui, au travers de sa parole, a créé tout ce qui existe! Le Dieu qui est capable de tout! Le Dieu qui a envoyé des Gédéon avec la force qu'il avait! Ce même Dieu-là, nous te glorifions, Seigneur! Ce même Dieu, nous t'exaltons! Tu as dit, va avec la force que tu as! Va et libère mon peuple! Va et libère mon peuple! Va et libère mon peuple! Oh Seigneur, donne-nous la gloire que nous avons la force nécessaire, la capacité nécessaire pour libérer les captifs, aller et propager l'évangile, libérer les captifs, amener les bénédictions, chasser les démons, chasser les démons, chasser les démons dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus. Oh, oh Seigneur, nous te remercions pour ta parole. Nous te remercions, Seigneur. Nous te remercions, Seigneur. Nous te remercions. Oh, le Dieu de gloire. Le Dieu de gloire. Le Dieu de gloire. Oh, Seigneur, déverse ton Esprit Saint. Déverse ton Esprit dans toute l'église ici présente. Et parmi ceux qui ne sont pas là, déverse une louange. Déverse, Seigneur. Déverse pour notre louange. Au nom de Jésus, ta grâce, Seigneur, ta grâce, ton onction dans toute l'église. Que l'église puisse vivre, que l'église puisse accomplir des œuvres, que chacun de nous, on puisse se lever comme un et dire, nous sommes là pour toi, nous sommes là pour toi, nous sommes là pour toi, Jésus. Oh Seigneur, merci Seigneur. Nous voulons être centrés sur toi, Jésus. Nous voulons être une église qui est centrée sur le Christ. Oui, centrée sur la grâce de Dieu. Centrée sur le Christ. Centrée sur l'amour de Dieu. Et c'est cet amour qui nous pousse à servir Dieu. Non pas la peur. Non pas la peur. Nous n'avons pas peur. Nous servons pas parce que nous avons peur. Nous servons parce que nous aimons notre Dieu. Nous servons parce que nous aimons notre Dieu. Alléluia. Merci Seigneur. Dans le nom puissant de Jésus. Amen. Ty służysz i ja służę. Nie потому что мы боимся, но потому что мы любим Бога. Потому что мы любим Бога. Nous servons parce que nous aimons notre Dieu. Quand tu aimes ton Dieu, tu ne peux ne pas le servir. Когда ты любишь Бога, ты не можешь не служить Ему. Ты готов отдать все
tu es prêt à tout donner. Tu es prêt à tout étendre à ses pieds. C'est l'amour. Et c'est cet amour qui est réciproque. L'amour qu'on reçoit de Dieu. Cet amour qu'on lui remet dans le service. Le pauvre que tu lui primi, même à Bog. Il va être le pauvre, mais il va se vracher. Tu restes dans ce sujet. Amen. Alléluia. Que Dieu nous bénisse. Et c'est le moment des offrandes. Et tu as vu ma page Tovani. Et par rapport aux offrandes, je vais continuer la même idée que mon frère. Quand Dieu nous dit dans sa parole d'apporter les dîmes et les offrandes, il ne nous dit pas d'aller voler et amener. Il nous demande d'amener de ce qu'on a reçu de lui. C'est dans la même idée. Il demande qu'on amène de ce que nous on a. De ce que nous on a. Parce que la Bible, c'est la même chose. Et vous qui êtes en ligne, frères et sœurs, vu que vous êtes online, et vu que vous êtes online, vous avez la possibilité de donner à votre Dieu aussi. Par Interact. Nous, on a cette possibilité de s'aimer, de donner pour notre Dieu. Écoutez, quand Dieu demande de faire quelque chose, il demande parce qu'il sait qu'il a donné. Il a d'abord donné, Dieu est bon. Il donne d'abord, après il dit, est-ce que tu peux me donner de ce que je t'ai donné? Bon, d'ailleurs, moi je te mets date, si Dieu ne t'a pas donné, il ne va rien te demander. Et si bon, tu veux dans le c'est la même chose. En d'autres termes, si toi et moi, on reconnaît que tout ce que j'ai, c'est Dieu qui m'a donné. En ce temps-là, on n'aura pas de difficultés pour lui donner. Parce qu'on sait où est-ce qu'on a eu ça. D'où est-ce qu'on a eu ça. C'est que le frère a prêché aujourd'hui, notre frère Adams. Ce que tu as eu, il va donner. Donne-moi un peu de ce que tu as eu. Les résultats. Donne de ce que tu as eu. Donc, frères et sœurs, et vous qui êtes en ligne, et ceux qui n'ont pas, peut-être vous êtes dans la louange ici, vous avez la possibilité après de faire Interact, de verser, de s'aimer dans le champ de Dieu. C'est ça, ça bouge. Et on va prier pour ses finances dans le nom de Jésus-Christ. Mi blaga se meti finances. Gaspor mi blaga dentro de finances, ils a étudié. Gaspor как сказал твой служитель. Господи, Давид, он молился, и он говорил, кто я и народ твой, что мы имеем такую возможность дать тебе. И он сказал важную фразу. Мы даем тебе из полученное от тебя, мы и даем тебе. Господь, мы благословляем эти финансы, которые сейчас народ твой посеял, и которые также Божий через Интеракт. Благослови каждого дающего. Благослови Божий те, которые не имеют возможность давать. Parce que мы молимся, чтобы ты давал им возможности, чтобы также их сердца были расположены давать. Ибо доброохотно дающего любит Бог. Это Библия говорит об этом. Спасибо тебе, Господь. Благослови эти финансы во имя Иисуса. Аминь. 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 Дайте Богу большую славу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. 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 Бог благ. Поэтому, дорогие братья и сестры, которые были онлайн, мы вас благословляем именем Господним. Спасибо, что вы были с нами. Мы с вами встречаемся в следующее воскресенье ровно в 10:30. Бог вас да хранит. С миром Божьим. Иисус все еще на троне. Аминь.